Фраза «ни одно животное в процессе съемок не пострадало», к сожалению, относится не ко всем фильмам. И это как раз такой случай. По данным The Hollywood Reporter, в процессе производства «Хоббита» Питера Джексона скончалось как минимум 27 животных, в основном овцы и козы. Из-за неправильного содержания зверушек на площадке они погибали из-за обезвоживания или истощения, а несколько животных утонули в процессе съемок. Как считаете, искусство требует таких жертв?